Записываем домашнюю точку. Домашнюю точку записали. Догоняем на 99-ю точку. Чтобы было понятнее, напротив рыбаков где-то поставим. Течение большое идет, потому что ветер, ну, сильно загонять не будем, примерно загоним. Так, записываем одну точку напротив этого причала. Все, записали точку. Ставим точку 98. И гоним кораблик на 98-ю точку. Сделаем напротив, ну, примерно так причала того. Все, примерно ставим, записываем точку 98. Все, гоним кораблик на домашнюю точку. До домашней точки 49 метров. Осталось 30 метров. Пять метров. Все, кораблик прибыл на домашнюю точку. Так, отгоняем кораблик на 99-ю точку. Включаем. Все, кораблик сбросил кормушку. Отправляем его на 98-ю точку. Все, кораблик развернулся, пошел на 98-ю точку. Примерно напротив причала точка у нас стояла.
точку, на 98-ю. Отправляем его домой. До домашней точки 76 метров. Скорость я добавил. Все, кораблик прибыл на домашнюю точку. Еще раз отправим его на 98. Сейчас он прибавит ход. Все, прибавил ход. Поехал на 98-ю точку. Осталось 30 метров. Шесть метров осталось. Все, кораблик прибыл на домашнюю точку. Возвращаем его домой. Сильное течение идет, но кораблик справляется. Все, кораблик прибыл на домашнюю точку.